Часто вспоминаю, как в детстве бабушка сидела в кресле с вязанием. Мне было очень уютно в тишине комнаты следить за тем, как двигаются спицы в ее руках. И из обыкновенного мотка ниток рождаются вещи. Как это у нее так получается? А получалось волшебно. Было очень приятно вечерами слушать размеренный сток шейной машины. А зимой ничто не могло согреть так, как лоскутное одеяло, сделанное бабушкиными руками. Я все время просила бабушку научить меня, но все же чувствовала, что мое время еще не пришло. Теперь я выросла и умею рукодельничать не хуже бабушки. Уже и моих детей обнимают вещи, которые я делаю для них с любовью. И мне это очень нравится. Рукоделие — это то, чем можно заниматься без устали. А поход в швейный магазин — маленькое торжественное приключение. И у меня уже есть любимое место. Здесь я могу часами выбирать цветные клубки для вязания, рассматривать ткани, разнообразные нитки, представлять, что бы я украсила лентами — Внимательно изучаю швейные машины, сравниваю со своей. Думаю, не пора ли менять? Ведь машинка — это моя самая сильная и умная помощница. Я никогда не задумываюсь, нужны ли вещи, которые я шью. Хоть сейчас и можно пойти все купить в магазине, быстро и без творческих мук, но вещи, сделанные своими руками, особенные. Они пахнут домашним уютом. Может, у них не такие ровные стежки и не идеальная форма, но они единичны и неповторимы. Вещи, сделанные своими руками, это искусство, которое не тиражируется. Они наши, они дарят тепло и уют.